Всем привет! Вы на канале Гаражный Инженер. Меня зовут Артем. Сегодня мне позвонил друг. Говорит: Артем, выручай, сломалась коробка. Что-то сзади стукнуло, бумкнуло. И когда включаешь на П, происходит хруст и какие-то скрежеты, звуки. Я сейчас по телефону поставил уже, в принципе, диагноз, что это не коробка. Думается мне, что это полуось. Бывает такое, что она ломается. Сейчас приедем, проверим. Ну и заодно поменяем полуось, наверное. Может быть, сегодня дотащим на трассу. Завтра поменяем полуось, если найдем. Может, сегодня поменяем полуось. Короче говоря, едем спасать вот так вот прям сразу. В прямом эфире. Вот сегодня еду я вот с помощником. Такой вот тут интересный товарищ есть. Подрастающее поколение. Вот. В общем, едем сейчас. Сейчас включаюсь, когда уже подъедем. Здорово, Серег, ты на канале Гаражный Инженер. Что случилось? Рассказывай. У меня и залон есть, он постелил. Ага, лежит она. Она отвернулась или что? В чем дело? Она из этого, из кулака, да? Вон она валяется, вон видно, что полуось. Я вижу, я смотрю, я увидел. Не, я понял, что это полуось. В общем, сейчас предлагается поехать на нейтралочке аккуратно и надеяться, что она не будет сильно вращаться и что-то там ломать. Я машину вложу. Мирон, привет. Ты мне помогал вытягивать, что ли, да? Спасибо. Иди посмотри, машина какая, ценник, что там сломалось, иди разберись. Красный салончик, ой. Так, вот на складе мы нашли запасную полуось. Привод нашелся. Ржавый, конечно, но я думаю походит. Сейчас мы его тоже обслужим, засунем туда смазочку. И вот что произошло. Вот, видно, что у нас стряслось. Вот, привод обвалился, такой розочкой стал. И вот здесь он у нас лежит на трассу ручника. Сейчас открутим вот здесь и поменяем привод. Поедет машина домой. Она уже заезжала. На канале была с заменой бенза и тормозных трубок. Вот они, кстати, на месте. Опа. Вот так вот. И срываем ибо. Тормоз нажми, Серег. Опа. Все, получилось. И вот так будем все сейчас откручивать. Снимать неудобно. Ну, так вот. Опа. Так, Серег, отпускай паркинг. Да. Идет. Ну, тормоз. Блин, ну нажал я на тормоз. Ключ. Нейтраль. Все, паркинг. Тормоз держать, нет? Да. Тормоз. Паркинг ты не поставил.
Кстати, тут у него уже современный насос, а у меня вот Каеджи Трониковский еще стоит. Так, паркинг, тормоз. Снимаю. Так, я снимаю. Опа. Пошла руда. Все хорошо. Так, давай, паркинг убирай. Все, включай. Включай. Да? Да. Всегда вычищайте грязь из болтов. На перекос, аккуратно. Ну ладно, давай не будем больше снимать. Три открутили, нормально. Нормально. Так, вот смотрите, что случилось. Значит, вот здесь нет смазки, задубил пыльник. Начались скольжения, то есть какое-то там есть проскальзывание, трение постоянное. И вот шрус ломал, изнашивал этот вот привод. Ну, коррозия, может быть. Бывает такое, что он прям здорово его сузит и ломается. Вот здесь он хоть в таком месте. Ну, просто усталость металла. Была трещина, больше, и вот она привела вот к такому вот сценарию. В общем, причина — отсутствие обслуживания, отсутствие смазки, жидкой, густой шрус. И вот тут мы видим заклинивание. Шрус тоже жестко он ходит. Это значит, что тоже появляются всякие разные нехорошие силы. И вот такая вот ситуация происходит. Вот так вот шрус лопнул. Старость, коррозия привела вот к такому вот сценарию нехорошему. Сейчас интересно, хватит сил у суппорта, чтобы открутить полуось. Тормоз! Сильно! Не можешь сильнее это? Ладно, давай берем спецоснастку. Так, вот у нас есть супер изделие. Сейчас покажу его в деле. Когда, например, нету помощника, кто бы тормоз понажимал. Ну или просто, как в данном случае, суппорт не может удержать такое усилие по причине разной. Вот тогда у нас такая вот есть классная штукенция. Так, вот такая вот штука. Ставим так пенек. И откручиваем. Да я уже открутил, вот, поэтому сейчас легко открутить. Хотя нет, тоже тяжело. Поближе можешь снимать. Графиточка. Сейчас достаем полуось кусочек. Вот видите, какой излом.
такая вот. Все, новый Prius. Сейчас его тоже обслуживаем. Он не совсем... Нет, хотя нормально. Вот он такой чувствуется сухой. В принципе, вот этот нормально, здесь, наверное, больше смазки. Здесь вот сухой. Сейчас кидаем туда смазочки и жидкой, и шруса положим. И я думаю, что нам на долгие годы хватит. Все, включай. Так, ну как я и говорил, суховатый, но в принципе более-менее нормально. Добавим смазки, все будет хорошо, он еще походит. Так, здесь снимается вообще задняя крышка для обслуживания. Как у нас закипело. Ну вот, смазочка есть, вот здесь стопорное колечко, снимай. Вот оно. Но мы его трогать не будем. Мы будем трогать. Снимай. О, да нет. В принципе, смазка есть. О, смотри, какая хорошая. Ну, немножко добавим. Просто долго привод лежал. Стал немножко подкусывать, а расходится будет замечательно все. Снимай меня. Поставим водопроводные хомуты. Плохо, конечно, но других пока у нас нету. Поставим водопроводные и думаю, что походит. Так, вот сейчас берем привод, вставляем его вот туда. И вот здесь спокойненько затягиваем 6 болтов. Тянем там, и у нас все с вами готова машина. Можно выезжать. Вот эту часть мы уже выкинем в металлолом. Но пыльники здесь очень даже хорошие. Это вообще больное место, пыльники. И новые пыльники недорогие, мало ходят. А этот ходит довольно долго. Поэтому мы его оставим. Также вот эта вот тоже часть. Шрус внутренний. Я уже стопорное кольцо снял. Вот оно. Вот здесь снял стопорное кольцо. Таким вот инструментом. И сейчас шрус снимем тоже. Вот. И вот этот вот лом мы сдадим на металлолом. Потому что это уже все. Бывает, что слизывает вот эти даже зубчики. Был случай такой. Вот, казалось бы, вот такой здоровенный лом, он как торсион работает, скручивается при нагрузках. Может легко подвести. Вот так вот рвутся новые пыльники за 5 лет эксплуатации. У них есть такие пластиковые колечки. Такая вот подвеска. Сухой пыльник. Он убил полуось. Ну вот как получается интересно, да, что рассчитана полуось на таким диаметром, что вот она работает. Как только немножко коррозия ее поест, при резкой нагрузке, например, машина уезжает с обочины на асфальт, левое колесо, потом правое колесо сцепляется и резкий удар. Полуоси работают как торсионы, они немножко тоже сворачиваются. И вот на все моторы, в принципе, на разные мосты, моменты, разные диаметры. Это все не просто так. Кто-то скажет там, почему бы не сделать потолще полуось. Ну, тогда у нас бы ломалась какая-нибудь, например, шестеренка в коробке, что-нибудь еще более дорогое. А полуось это, в принципе, недорогая деталь. Даже сегодня можно ее купить бэушную, можно купить новую. И быстро и доступно легко заменить и поменять. Поэтому хотел сказать, что обслуживайте ваши полуоси планово, снимайте пыльники, меняйте смазку, добавляйте смазку, и немножко жидкой, и можно шрус. Вот. И, в общем, проблем с шрусами не будет. Если он будет сухой, он будет работать очень-очень-очень мало.
Напишите комментарий, как вам такой контент. В принципе, такие вот видюшки можно почаще выкладывать. Ну, вроде бы обо всем, а вроде бы ни о чем. Вот, в общем, оцените, напишите. Спасибо. Давай скулей. Ну вот, казалось бы, ерунда, найти полуось, поставить, нашли полуось, поставили, вот в итоге уже едем в 2 часа ночи домой. В общем, из мелочей из-за всех, и из-за того, что это все-таки форс-мажор, всегда долго все получается. Ну ничего, победили, сделали, все хорошо. Не спешите приговаривать автомат, возможно, это обычный полуось. Они, кстати, довольно часто ломаются. Особенно полуоси ломаются, когда машина уходит с обочины, заезжает одним колесом на асфальт, а потом вторым колесом на асфальт. И происходит резкий перегруз и отрывается привод. Ну, часто бывает. Обычно правый, ну, не знаю, все ломались. Все ломались. Оп. Вот этот звук и был. Красный салон.